Я вот сижу в телефоне и словила такой вайб, когда вышла на улицу и поняла то, что я сейчас сдохну от холода. У нас дождик. Телефон, тихо, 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 тихо. У нас дождик. Я рыкот. И какой кот орет? Вы слышите, кот орет? Мяу, мяу, мяу. Всем спасибо за просмотр, всем пока-пока.